Поздравляю всех жителей Владивостока и Приморского края с Новым годом. Желаю счастья, добра, успехов и всего самого светлого в Новом году. Приглашаю всех прийти поддержать наш «Спартак». Мы постараемся победить. Сердечно поздравляю с Новым годом. Пусть в этом году происходят самые приятные сюрпризы и неожиданности. Желаю вам искренних друзей, веры в светлое будущее, яркой, радужной, перспективной жизни без тревог и помех. Желаю радости и веселья на долгие года. Желаю вам, чтобы с боем курантов счастье вошло в вашу жизнь и никогда ее не покидало. Желаю, чтобы с каждым годом у вас становилось все больше друзей. В наступающем году как раз самое время для осуществления всех своих фантазий и желаний. Я мечтаю, чтобы больше детей занимались спортом. Желаю крепкого здоровья вашим детям, вам и всем родным. Желаю всем школьникам хороших оценок и веселых каникул. Воплощение в жизнь всех своих идей и замыслов, чтобы осуществили все задуманное. Желаю всем студентам сдать сессии на отлично. Желаю, чтобы работа всегда приносила удовлетворение и радость. Пусть этот год станет сказочным и полным приятных сюрпризов и впечатлений. Пусть все ваши ожидания, намерения, цели и мечты осуществятся в этот год. С новым вдохновением, с новыми идеями, с новым счастьем и с новой любовью. Пусть он будет незабываемым для вас. Удачи, любви, веры, здоровья и счастья в наступающем году. Я хочу, чтобы был мир во всем мире. Желаю веры, надежды и любви. Огромного вам счастья, богатства, успеха, богатырского здоровья и силы духа. Я мечтаю о том, чтобы на всех наших домашних матчах было много болельщиков. Желаю всем успешного завершения 2015 года и удачи в новом году. Пусть Новый год пройдет ярко, незабываемо и весело. Я мечтаю, чтобы в новом году все были счастливы. С Новым годом, самым волшебным и радостным праздником!